очумела в подвенечном наряде. Ну что ж, будьте счастливы, дорогие дети. Горько! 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 Камамбер и очумела целуются. Я хочу взглянуть на труп врага. Да-да, дохлый тигрила. Это восхитительное зрелище. Я велела сделать из него чучело и поставить его в спальню, мадам. Открывает крышку. Из ловушки лезут пауки. Крики, паника. Общими усилиями крышку захлопывают. Где же тигрила, милейший зятек? Ну, чего я не понимаю? Он был здесь. Очумела, твой бывший жених большой шутник. Как это бывший? Ты еще смеешь задавать вопросы, негодяй? Поздно, милейшая. Почему это? Да потому что вы уже бабушка уважаемая. Час назад очумела, окрестилась. Василиса падает в обморок. Очумела, лисичедра жива. Очумела приносит младенца. Приведи бабушку в чувство, Чеди, сынок. Ну, взгляните же на него, видите, весь в бабушку. Мой бедный внучок. Если бы ты знал, какой прохвост достался тебе в отцы. Смерть восстанавливает против меня ребенка. А вы что оставились, дорогие гости? Повеселились и будет. Пошли в бабу. Ох, сынок, как это все неожиданно. Не кажется ли тебе, что ты слишком решительно устраиваешь свою жизнь? Ничего уж не поделаешь, папочка, такой уж я парень.